Харьковский технический клуб «Самоход», который я представляю, который представляю здесь 11 человек, это техническая организация общественная, которая занимается восстановлением ретро-техники, гражданской, военной, оружия, макетов оружия, военных бронемашин и участвует в выставках, парадах, встречах со школьниками, встречах с ветеранами. Сейчас вот приехал сюда, в этот город, и стараемся сделать так, чтобы мы были уверены, что история никогда не будет забыта. И мы очень рады, что мы это делаем вместе со Сбройными силами Украины. Представители Сбройных сил Украины собрали нас, оказывают максимум содействия. И мы очень рады, то, что практически во всех городах, в которых мы были, со стороны военнослужащих, нам самое прекрасное отношение. Да. нам пошли на мотоцикле, пойдем. А -а -а. Ведь должны знать свою историю. Ведь даже в плане техники должны видеть, что было раньше, Ведь как это. Священную. За лесы и горы, за воды широты, за черный. Я полковник Маланчук Олег Миколайович, начальник групи гуманітарної допомоги об'єднаного центру цивільно військового співробітництва міста Краматорськ. У період з 5 по 9 травня було організовано та проводиться автопробіг техніки часів Другої світової війни. До цих заходів орієнтовно було залучено близько 700 чоловік. Близько ста з них це ветерани, які підходили, і крім своїх вдячності і сльози на сльози на очах. І слова шанс по мы больше ничего не чули.